Почти половину лука-севка, что производят у нас в России, выращивают в Чувашии. Причем в конкретном районе Батревском. Чувашская продукция хорошо себя зарекомендовала за рубежом. Выращенные на нашей земле сельхозкультуры покоряют и другие континенты. Как власти поддерживают желающих отправлять свой товар за рубеж и какая помощь от государства не оказалась бы лишней, по мнению сельхозпроизводителей. Об этом сегодня расскажем в программе «Главная тема». Здравствуйте. Севок – это как маленький ребенок. Ведь с момента посева до уборки в день 2 раза, и утром, и вечером обязательно бываем в поле. История предприятия «Лукагро» Батревского района началась в 2009 году. Тогда Леонид Кузнецов вместе с отцом на своем участке посадили первые гектары севка. Через год посевные площади расширили. Это был 10-й год жаркий и сухой. Аномальная погода энтузиазм начинающих предпринимателей не сломила. Через 3 года они решили зарегистрировать свое предприятие официально и создали крестьянско-фермерское хозяйство. Сейчас это потребительский кооператив, куда входит 7 КФХ и несколько личных подсобных хозяйств. Рынок диктует условия объединения. А объединение – это дает стойкость и чувствовать себя комфортно в ценовой политике, так как одному бороться с крупными производителями сельхозпродукции непросто. О себе батревцы говорят так: родились на севковом поле, и с этим утверждением не поспоришь. Не зря же именно в этом муниципалитете выращивают почти половину лука-севка от всего производимого в России. В этом году вновь погода испытывает на прочность аграриев. В мае аномальная жара чуть не сгубила всходы, потом страдали от переизбытка влаги в почве. У нас был крайне сильный дождь. За 1,5 часа выпало около 50 миллиметров. Это очень много. И был град. У нас есть такие поломки, есть белые пятна, есть побитые листья. Вот такие поломенные места, где сейчас особенно вероятность попадания инфекции высока, то мы сейчас вот вместе с питанием дадим и препараты, которые будут их лечить, фунгициды. Действительно, за капризной культурой нужен глаз да глаз. Чтобы урожай был выше, здесь делают упор на интенсивку. То есть используют наиболее эффективные средства производства. Это касается и удобрений, и поливки. Чтобы получить дружные всходы, приобрели круговые дождевые машины. Они поддерживают нужную влагу в почве. Следующее, на что здесь обращают внимание, это сбалансированное питание, и его тоже нужно организовать правильно. Только так можно вырастить качественный продукт. С 2018 года «Лукагро» начал поставлять семена в Белоруссию. В этом отправили в Молдавию. В планах освоить рынок Азии. Сейчас налаживают связи с Монголией. Выход на мировой уровень – это отличная возможность заявить о себе. В 2020 году порядка 100 тонн севка уже удалось отправить на экспорт. Есть севок голландский, есть севок чувашский. Нет российского, скажем, да? Конечно, здесь конкуренция с голландской фирмой, она крайне тяжелая, потому что голландцы поставляют во многие страны, они практически монополисты, да? Но постепенно применяют технологии, именно механизацию, потому что в ручном труде работать на объем крайне сложно. Тем более, по словам Леонида Кузнецова, рабочих рук на селе с каждым годом становится все меньше. Механизация отчасти мера вынужденная. В прошлом году удалось получить грант на обновление материально-технической базы. Сумма в 21 миллион рублей помогла оптимизировать работу предприятия. Мы построили центр погрузки, мы закупили специально овощные контейнера для хранения лука-севка. Такого вид хранения в России, он второй у нас, есть в Подмосковье и есть у нас. Мы закупили линии по фасовке для мелкой фасовки, это для сетевых магазинов, и для крупной фасовки, это как клиенты разные фасовку спрашивают. На предприятии планируют поэкспериментировать с новыми сортами лука-севка, чтобы продавать круглый год, и надеются, что чувашский товар будет достойно конкурировать и дальше с зарубежными аналогами. Алатырское предприятие «Экопродукт» тоже нацелено на покорение зарубежных стран. Да и не только. Замахиваются аж на целые континенты. Продукция, которую фирма поставляет за рубеж, отличается тем, что она полностью органическая. То есть использование различных минеральных добавок, удобрений и пестицидов на этом предприятии под строгим запретом.
За рубежом спрос на такой чистый товар с каждым годом растет. Алатырское предприятие подхватило новый тренд, хотя руководитель фирмы утверждает, метод это вовсе не оригинальный. Способ выращивания сельхозпродукции без использования химикатов – это возможность погрузиться в биологические процессы земли. Она по-другому живет, качество почвы другое, биологическое разнообразие почвы другое, наличие живых организмов, в том числе, просто червяки. Можно посмотреть просто червяки, откопать квадратный метр земли и посмотреть количество червяков в почве, которые есть у нас. Это наш хищник, один из самых страшных хищников полей, божья коровка. На полях, где используется химия, вы никогда их не встретите. Мы рады этим гостям. Мы кушаем блошек. Лен, как культура, нам очень нравится. Интересная культура. Мы за ней уже давно наблюдаем. Очень неприхотливо и интересно реагирует на факторы раздражения. У нас в позапрошлом году было нашествие блошки. Божьи коровки не работали. У нас была съедена точка роста. Он сложился, мы очень испугались. То есть порядка 30% посевов мы боялись, что мы потеряем. Но буквально в течение недели, 10 дней, точка роста дала 2 отростка. В некоторых случаях до 5. То есть мы отслеживали. И, в принципе, урожай на тех участках, которые были поражены блошкой, мы получили больше. Но на одних божьих коровок здесь не надеются, с болезнями растений борются в том числе и за счет севооборота. Тщательно подбирают культуры, которые с года в год не переносят одни и те же болезни. 1,5 года назад здесь отгрузили первую партию органического льна в Литву. Уже в этом году экологически чистую продукцию отправили в Швейцарию. Теперь чувашский лен можно найти на полках европейских магазинов здорового питания. В будущем планируют засеять поля озимым рыжиком, так как есть запрос от американских покупателей, которые выпускают масло для больных диабетом. Вообще 90% сельхозпродукции, что производят на этом предприятии, отправляют за рубеж. Александр Гарфилд признается, хотелось бы, чтобы на полках отечественных магазинов было больше органики. Но пока такого отклика от покупателей не наблюдается. Рынок сбыта органики в России еще не настолько большой. То есть нет культуры потребления. Люди пока не задумываются, начинают задумываться, но в полной мере рынок не настолько развит в понимании того, что они едят, откуда еда произошла. В Европе с этим намного проще. Поэтому наш основной потребитель там. Но нам хочется верить, и мы надеемся исправление этой ситуации. И мы хотим видеть нашего потребителя здесь, в России. Сейчас около 3000 гектаров земли экопродукта прошли сертификацию. Без документа, подтверждающего чистоту почвы, продукцию невозможно отправлять за рубеж. На протяжении 3 лет мы получаем сертификат. На протяжении 3 лет нас проверяют аудиторы с Европы. Они приезжают, смотрят поля, смотрят посевы, смотрят сходы, берут анализ почвы, берут анализ зерна. Подобный сертификат нашей республики имеют только 2 организации. Кроме экопродукта, органическим земледелием Чуваши будут заниматься и студенты аграрного университета. Александр Гарфилд признается, первые 2 года деятельности были самыми сложными. К большим потерям урожая здесь были не готовы. И если бы государство тогда оказывало бы должную поддержку, то, возможно, считает руководитель фирмы, было бы гораздо легче пережить переходный период, и встать на рельсы органики было бы намного проще. Правило получения субсидий подразумевает под собой получение урожайности среднерайонной, учитывает среднерайонную урожайность. Занимаясь органическим сельским хозяйством, мы не можем искусственным способом увеличить свою урожайность за счет минеральных удобрений, за счет использования гербицидов или инсектицидов. Если к нам, допустим, пришла блоха, мы уже готовы морально на потерю части урожая. Работая в органике, мы не можем соблюсти правила государственной мер поддержки. Мы просто их не можем соблюсти. Единственное, что мы можем, это то, что есть в республике субсидия до 40% сельскохозяйственную технику. Это единственная программа, на которую мы планируем в этом году претендовать. На грантовую поддержку малых форм хозяйствования за 2012 и 2020 годы направлено более 1,7 миллиарда рублей. В 2021 году планируется направить почти 390 миллионов рублей. За 9 лет грантовой поддержкой воспользовалось 343 начинающих фермера, 78 семейных животноводческих ферм, 14 сельскохозяйственных потребительских кооперативов, 37 фермеров. Это каждая 3-я КФХ, каждый 7-й сельскохозяйственный потребительский кооператив.
Так появилось более 1000 новых рабочих мест, открылись новые производства. Эти цели преследует нацпроект «Экспорт продукции АПК». В этом году на поддержку этого направления было выделено 24 миллиона рублей. К слову, с 2017 года сельхозтовары из Чувашии за рубеж стали вывозить в 2 раза чаще. Начиная с 2021 года мы уже экспортируем яйца гусиные для инкубации, чай черный, ферментированный, спельта семенная, семена клевера лугового и масло льняное, сырое и его фракция. Продукция экспортируется в 41 страну мира. Если в 2020 году мы экспортировали 37 стран, уже с этого года прибавилось 4 новые страны. Основными странами-импортерами Чувашской республики стали Китай, это 36,3% от общего объема экспорта, Республика Беларусь более 15%, Германия более 10%, Украина 6,3%, Азербайджан 5,8%, Казахстан и Таджикистан чуть менее 5%. В этом году республиканский Минсельхоз поставил цель – экспортировать товар на более чем 30 миллионов долларов США. На сегодняшний день этот план уже наполовину удалось выполнить. До конца года уверены в региональном ведомстве, его даже получится перевыполнить. А для тех, кто тоже хочет заявить о себе не только на всю республику, но и страну, и даже мир, но не знает, с чего начать, в республике стартовал проект «Школа фермера». Обучение там бесплатное, и при желании каждый может попробовать свои силы, освоив новое перспективное дело. Это была программа «Главная тема». Увидимся.